Три очаровательные девушки мы встретили в парке Бабура в городе Ташкенте. Первый вопрос. В каком году началась и в каком году закончилась Великая Отечественная война? Вторая Великая Отечественная война началась в 1941 году, 22 июня, и закончилась в 1945 году. Как называется город-герой, переживший почти трехлетнюю блокаду? Ленинград. Сколько дней город-герой простоял в блокаде? 872. Кто автор музыки и слов к песне «День Победы» и кто первый ее исполнитель? Первый исполнитель был Лев Лещенко, а авторами были Давид Тухманов и Владимир Харитонов. Как фамилия диктора, объявившего о победе над фашистской Германией? Я думаю, Левитан. Ну что ж, дорогие друзья, хотелось бы предоставить слово заслуженному артисту Республики Узбекистан, тому самому замечательному именному Ромео из кинофильма «В бой идут одни старики» Рустам Сагдуллаев. Здравствуйте! Поздравляю вас с наступающим 9 мая, Днем памяти и почестей. От вас пару слов, как от того человека, который знает, что это такое небо, который знает, что такое прожить вот эти все дни, в адрес нашим фронтовикам. Прежде всего, я хочу предоставленной возможностью поздравить всех наших ветеранов, ныне живущих. Много-много здоровья, долгих лет жизни. И, конечно, низкий поклон и слава тем, кто отдал жизни за этот день, за День Победы. С праздником, дорогие ветераны! Я поздравляю всех и хочу сказать всем спасибо за мирное небо, за мирное все в мире. Утканларды біз хотырлаймыз, ар дойым есімізді тұтамыз оларды. Лойым утканлар, жойлар жәннетті бұсын. Вновь свою смуглянку и в отряде повстречал. Раскудрявый клен зеленый, лист резной. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый, лист резной. Здравствуй, парень, мой хороший, мой родной. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый, лист резной. Я влюбленный и смущенный пред тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый, да раскудрявый резной. Раскудрявый клен зеленый, лист резной. Здесь у клена мы расстанемся с тобой. Клен зеленый, да клен кудрявый.